стою я на дороге, бензин закончился. Мне пишет Оля, говорит, слушай, давай сейчас, если ты можешь, поработаем с тобой. Я такая на дороге стою, ну, чуть пораньше, я такая, так давай, чё, как бы, я понимаю, что я уже, если пойду пешком сейчас до заправки наливать бензин, я уже не успею. Значит, мы сидим, работаем в машине по телефону. То есть я не запаниковала, ничего, на расслабоне, как бы, и планы свои отменять не стала. Ко мне стучатся, ну, я с закрытыми глазами обычно же работаю. И, значит, ко мне уже стучатся в двери, говорят, давайте я вам помогу. Я такая, да, конечно. И все, ну, я даю, у меня с собой, ну, конечно, я знаю свою проблему, вожу с собой канистру. Я отдаю канистру, он говорит, ну, все, сейчас я приеду. Ну, и, короче, он, значит, пока поехал, мне за бензином с моей канистрой, мы с Олей доработали. Я прямо ощутила, сбросила очень тяжелый груз, который тащился у меня там еще из детства. И стало прям мне грудь аж дышать стало легко, потому что вот этот кашель у меня еще. И прямо хорошо. И у меня так настроение прям поднялось. И все так прям хорошо стало. И мы закончили как раз. И подъехал мужчина, который меня спас. И еще не конец. Значит, все, залили бензин. Я все равно завести не могу. У меня аккумулятор сел, короче. Он, значит, мне и аккумулятор зарядил. Все, говорит, заводите. Я завелась, блин, я так благодарна. Просто, ну вот это же чудо. Просто вот так вот все произошло. Ну, чудесно.